Досить багато гравців йдуть вперед. І ось знову небезпечновий удар. Да, перед этим удар, і там рикошет. Забирає м'яч Рустам Фуджанов. Можна бити Задцом, ні. А в сайту немає. Підрятує рибка mm -hmm. ворота. Ай. Провести швидку атаку. садцем, з м'ячем Зупиняє, треба бити. Ну. Б'є в дальний клуб, стойка, я а тую Вот это момент. Да, да. После удара. Да. Ну, удар, я вам скажу. Очень хороший. Коста, нажаться на. Ну, снова Кобин. Треба забывать, Василий. не игры. Дуже небезпечно, не мая по загрою, по не поднял за не, не, не поднял, да, не поднял, хотя мне показалось, что было. И мяч. Я подивился, а слюсор у нас 77-го року народжения. Вот и, Ну, конечно. А ты он ну... ну, да, очень уж. Это, ну, э, несколько камер, они же все по-разному показывают, но э, по движению. Э, ну, эффект нападения было. Да, Может быть, да. э, самый трак у своей команды. Гострая атака и Худжана в ворота. Да, Худжа. Же... Все нет, есть положение по загрою. Желтая карта. Да, где-то мы видели недавно этот момент. Динамо. Желтая да. карта, да. Серченко. Но все-таки, я думаю, в этом матче, э, в этой ситуации э, действительно не слышал он. Вот, дивомось. А он на линии два игрока. Именно он, сложно сказать, был в или нет. Видите, как легко дают принимать один практически э, Кучеренко. И, И, И Паш шикарный дал. И Паш шикарный дал. <свят> Смотрим раз, еще раз. Вы выткнул мяч, да, в защитник выбил мяч, поэтому, да, тут вратарь сыграл. Ну, Путин уже Худжянов. Ну, да. Надо немножко быстрее, конечно, Вася, но ну, совершенно атаку. Вот зараз Вася, девять да, Рыбка. Да, да. Тоже такой же момент, тоже вратарь выручит команду. Петрим И ось. находясь в меньшинстве. Киевская команда открывает рахунок. Бачите, все зрозуміло. Ну, осталось еще 6 минут и добавочное. Ну, но он должен был сразу забить гол. Но да. я считаю, этот гол еще более шикарный. Отличное исполнение. Отличное исполнение. Прямо в девятку. Можно долго показывать этот гол.